Паркет, который висит в воздухе, ну, по сути, он не приклеен, он висит в воздухе. Он лежит под собственным весом. Да, лежит под собственным весом, да. В нем всегда неизбежно, он всегда неизбежно меняет геометрию, как и любой другой. Тот, который приклеен к низу, не может хрустеть, потому что он жестко зафиксирован, этот висит в воздухе. Напряжение создается в замках. За счет того, что доска чуточку поменяла свою геометрию, в замке образуется вот это вот самое напряжение. Сколько там? 2 тонны выдерживает на разрыв и все остальное. То есть, да, замок не сломается, но напряжение это есть. И в этот момент, когда живой материал поменял свою форму, и это напряжение создалось, когда вы проходите в этом месте, в слабом месте, у вас создается вот это вот похрустывание. Вы в этом месте, в момент, когда вы наступили, вы сняли напряжение, в следующий раз оно вылезет в другом месте. И это будет всегда. Пока мы все об этом не будем говорить вслух, наши с вами клиенты не узнают о том, что плавающий пол хрустит всегда. Нам не разрешают. Не разрешают говорить? Спасибо вам за то, что вы об этом сказали вслух. По крайней мере, хотя бы часть людей об этом узнает и услышит.